Внимание! Данный материал не рекомендуется для зрителей с повышенной восприимчивостью. Здравия, мои дорогие друзья! Сегодня у меня материал полностью соответствует начальной заставке, которую вы только сейчас видели. Очень альтернативненько. Честно говоря, решил немного отдохнуть и зачитать готовый материал. Благо на просторах интернета его достаточно много, но некоторые выделяются из общей массы информационных ресурсов. Сразу предупреждаю, если у тебя мозги способны максимум переварить новости из зомбоящика, то лучше не смотри это видео, просто совет, чтобы не писать очередную однотипную хрень. Кстати, автор данного текста, который я вам зачитаю, ученый. Да-да, не все работают своими мозгами в догматических рамках. Но также я предупреждаю и людей по другую сторону. Не все стоит воспринимать буквально и верить всему, что вам говорят, в том числе и я. Но анализировать, что-то подмечать важное, я думаю, все-таки можно. Главное соблюдать логику и причинно-следственные связи. Меня всегда больше интересовала механика Земли. Если вы верите или хотя бы не отрицаете возможность того, что наш мир может быть искусственно создан по типу террариума, кстати, от латинского terra и есть Земля, мы же называем свое место обитания именно так, то это видео именно для тебя. Так вот, сегодня речь пойдет именно о механике Земли. Садитесь удобно на своих стульчиках, а лучше пристегнитесь. Наверное, многих, и меня в том числе, очень интересует, как управляется погода в этом террариуме, в этом искусственном парке. Кто управляет ей, климатом Земли, с помощью каких механизмов это происходит. Логично было бы предположить, что вездесущие НЛО, которые в огромном количестве можно наблюдать в ночном небе. Если ты, конечно, иногда, хоть раз в год свой взгляд поднимаете к небу. Переходим на сайт «Все кругом вранье». Частично я сейчас зачитаю, что касается именно управления погодой. Здесь автор предоставил свой оригинальный взгляд на эту тему. Есть локальное управление. Оно осуществляется особыми воздушными устройствами, которые на форуме получили название Зевсы, что, наверное, неудивительно. Устройства эти прикрыты или голограммой, или прячутся в облаках, поэтому получить их изображение практически невозможно. Вот одно видео, как считает автор, потерпевшее аварию НЛО. 05.05.2009 года оно было снято. То есть это НЛО, замаскированные в облаках. Наверное, какие-то генераторы для производства облаков. И все это, наверное, с какой-то голограммой происходит маскировка. Летают они над головами людей. А мы даже не подозреваем, что это огромные механизмы. И необычные НЛО. Потому что НЛО для управления климатом предполагает огромные размеры, чтобы разместить некие устройства. Смотрим видео. И видео на самом деле потрясающее, потому что снизу это обычные облака, а сверху хрен поймешь, что происходит. Ни один известный природный феномен не вписывается в данное видео. Не знаю, что происходит, маскировка сломалась, пожар на корабле, а может у капитана день рождения, и он решил устроить небольшую вечеринку. Но если серьезно, увидеть их можно лишь в окружении пламени. Возможно, неполадки в водородном двигателе, а вот его маскирующие облака зачастую имеют вполне определенную шляпообразную форму. Помните удава, съевшего слона? Впрочем, слово «маскирующее» не совсем верно. Это как центр сетей паука. Зевс просто живет в облаке. Заглянем в портфолио этого паука. Дождь и молнии, вулканы, циклоны, антициклоны, подводные Зевсы. Сегодня я вам прочитаю про дождь и молнии. Меня это всего больше интересует, а потом, может быть, если вам понравится, прочитаем и про вулканы и циклоны. Деятельность Зевсов и есть основная причина, по которой метеорологи не могут просчитать климат даже на несколько дней. Процессы развиваются не по какому-то правилу, а по желанию оператора, которое предсказать невозможно. А вот молитва для вызова дождика может оказаться вполне эффективной. Купола церквей похожи на резонаторы Гельмгольца. Почему бы операторам Зевсов не уловить просьбы прихожан? Вообще сами церкви похожи на космические корабли и ступени. То есть я в некоторых видео уже демонстрировал схожесть.
На ютубе можно найти интереснейшую подборку роликов о Зевсах. Watch the Night Skies. Конечно, информацию автора надо фильтровать от конспирологии и фантазии, но общий принцип он сформировал верно. Много представлено разных ссылок, но я вам решил показать очень странные фотографии. Вот мать природа. Невероятно просто, как выглядят эти облака необычно. Я лично пару раз видел облака необычной формы, сам лично видел. Добавьте сюда разные эффекты двойного солнца, северное сияние, гало, и картина начинает вырисовываться. Если до вас тяжело доходит информация, я не говорю в нее верить, а просто ее хотя бы переварить. Заходите в разные плейлисты моего канала iMazing Channel. Если вы на другом канале с другим названием, посмотрите, где вы это видео смотрите. Просто у меня часто их копируют. Попросите автора, чтобы он предоставлял ссылки на мой канал. И перейдя на мой канал, уже найдете плейлисты и там множество разных видео, посвященных этой теме. Так вот, дождь и молния. Что это такое? Меня всегда интересовало. Не, конечно, можно верить общепринятым каким-то концепциям, да, построения этой вселенной за счет неких природных, не знаю, как сказать, конструкций. Ну, вот есть такая природа и все. Организовалось все случайно. С помощью взрыва. Я всегда удивлялся этой теории. Вот есть взрыв. Ну, давайте взорвем, я не знаю, мегатонную супербомбу. Что-нибудь появится в мире? Конечно же нет, ничего абсолютно не появится, только разрушается. Взрыв только разрушает. Это соответствует теории подобия, про которую я уже несколько раз говорил, из той же квантовой физики. Так вот, дождевое облако создается таким образом. Зевс с помощью силового шланга засасывает воду наверх и распыляет ее вокруг себя. Есть гипотеза, дорогие друзья, обратите внимание, слово «гипотеза» – это не подтвержденное, что вода сразу же распыляется ультразвуком, при этом отделяются все примеси, а потом уже засасывается внутрь шланга, как вверху. Далее это облако направляется ветром, транспортируя влагу в нужное место. Транспортировать можно и в трюме Зевса, где вода и очищается. Тогда используется шланг, погружающийся на глубину. Иногда надо транспортировать большие объемы, и тогда собирается целая флотилия Зевсов. На роликах хорошо видно, как, подойдя к кораблю, Зевс аккуратно приподнимает шланг и опускает, минуя его. Я уже писал об эквипотенциальных поверхностях, на которых находятся молекулы воды. Вот Зевс и доставляет их на подобные поверхности, и сами они выпасть дождем уже не могут. На преодоление разности потенциалов требуется затратить какую-то работу. Яркий пример такой поверхности. Смотрим картинки. Ом утверждает, что вода сама поднимается наверх под действием теплового испарения. Увы, это притянуто за уши. Поднять воду таким образом можно лишь на несколько сот метров, чему нам свидетельствует дым труб. Молекулы воды имеют невысокую длину пробега. Они сталкиваются с другими и передают им свою энергию с потерей на выделение тепла. Как бы мы ни прогревали поверхность моря, на километровую высоту подняться ничего не сумеет. Есть ролик, показывающий, как с помощью двигателей НАСА можно создать дождевые облака. Сейчас я вам продемонстрирую частично. Между вторым и третьим снимком нет промежуточных кадров. Как облака от вершин деревьев, хорошо видно, что они от двигателей направляются влево, а не вверх. Попали наверх? Задаемся мы вопросом. Потому и не показали, что это невозможно. Вот по этой причине Зевсы и являются главными поставщиками воды в облака, кроме вулканов. И ее же используют для своих водородных двигателей и заполнения воздухоплавательных мешков. То есть Зевсы, по всей видимости, разновидность аэростатов. Они же являются и производителями дождей двумя способами. Первый – сбросом распыления уже нейтральной воды из трюмов. Такой дождь, как правило, локален и несет в народе название «грибной дождь». Вы уже видели снимок самолета. Диаметр дождя как раз является приближенным диаметром Зевса, и все подобные дожди имеют схожую локализацию. Здесь похоже звено из двух Зевсов. Смотрим на фотографии. А сколько здесь? Смотрите. То есть мы видим целенаправленный поток дождя. Шланги у Зевсов большие,
Трюмы тоже, и попасть в них может что угодно. Дождь из живых лягушек, дождь из свежей рыбы за сотни километров от берега. И даже такое. И приводится ссылка. Я перехожу по ссылке, и мы видим, если не ошибаюсь, там акулу. Должны увидеть. Так, я сейчас перейду, и мы посмотрим. Да, мы видим, акула упала с неба. Но, дорогие друзья, что могу сказать? Я посвящал этой теме несколько видео странным дождям. И знаете, у меня сейчас просто мурашки пробежали, потому что бывают и кровавые дожди. Кровавые дожди из лягушек. Даже один раз дождь был из кусков мяса. Что же тогда делают в этих Зевсах? Задаемся мы вопросом. Очень странно. Но, с другой стороны, наверное, бы корова какая-нибудь или, наверное, хрюшка думала бы то же самое, глядя на мясокомбинат. Что же там делают в этом мясокомбинате? Ну, давайте я отвлекусь, я понимаю, что вы уже напряглись. Из феймановских лекций. Обычно гроза состоит из множества ячеек, тесно примыкающих друг к другу, но почти независимых, поэтому достаточно проанализировать одну из них. Под ячейкой мы подразумеваем область, имеющую в горизонтальном направлении ограниченную протяженность, в которой происходят все основные процессы. Обычно имеется несколько ячеек, расположенных одна возле другой, а в каждой из них творится примерно одно и то же, разве что с некоторым сдвигом во времени. Это просто описание флотилии Зевсов. Мы видим фотографию и смотрим, да, очень потрясающая картинка. Что хорошо видно, что массив дождя состоит из набора компактных массивных струй. Это фото хорошо иллюстрирует термин «разверзлись хляби небесные». Дадим слово специалистам. И здесь опять же приводится ссылка, я не буду переходить. Видимо, именно как название гидротехнического сооружения, чего-то вроде шлюза или затвора с опускающейся заслонкой. Оно было употреблено и в греческом переводе Библии. Нам может показаться странным, но и славянская хлябь изначально, скорее всего, обозначали не водные массы, а что-то вроде шлюзовой заслонки. Это значение сохранилось в сербском слове «хлеб» – «шлюз», славянскому слову «хлябь» – родственные литовские глаголы «склемти» – «соскользнуть» и «склести» – «скользнуть» и существительное «склант» – «скользящий засов», «задвижка», «заслонка». Слово «хлябь» ассоциировалось по созвучию с такими словами, как «хлюпать», «хлебать», поэтому его связь в водной стихии закрепилась. Этому помогало и значение «водопад» у греческого «катарактис», которое традиционно переводилось словом «хлябь». В результате значение «слив», «затвор», «запор» оказалось забытым. Однако его помнил еще Ломоносов, писавший «все силы собрал, вдруг и хляби затворил, в которые океан на брань к нему входил, напрягся мышцами и рамена подвинул, и тяготу земли превыше облак вскинул». Видите, как все оказалось просто. Шлюз. Ломоносов просто описал действие механизма. Всасывается вода из океана. Шлюз закрывается, и Зевс поднимается над облаками. Впрочем, и до Ломоносова это было известно. Епифаний Кипрский утверждал, что ангелы, управляющие на небе движением небесных светил, собирают трубами морскую воду, чтобы пустить ее снова в виде дождя на землю. На рисунке НЛО. Реконструкция. Все пленки оказались засвечены. Длина 620 метров, диаметр 120 метров, упавшего в Киргизии в 1991 году. Хорошо видны и шлюзы для забора воды, полный трюм для ее транспортировки. Смотрим. То есть мы должны понять, что техника у них тоже ломается. Указанную форму Зевса подтверждает и этот ролик. Укороченное воспроизведение четко фиксирует пробегающие облака и неподвижный Зевс под голограммой облака. Также смотрим на фотографию. А 14.02.2010 в Чили в кадр попал объект, чья реконструкция полностью совпадает с киргизским рисунком. Смотрим. Ну, фотография, конечно, не четкая,
И если бы она была четкая, мы бы ее, скорее всего, бы не видели. Ее бы по-любому бы удалили из сети. Но я эту фотографию, честно говоря, припоминаю. Рассмотрите хорошо. Ну, классическое инло, в принципе. Второй кадр. Снятие заряда с окружающих облаков молний. Зевс бьет положительно заряженные молнии вдоль облаков, нейтрализуя отрицательный заряд молекул воды. Смотрим картинку. Нашел в вопросах-ответах о физических явлениях. Номер 15. Почему после удара молнии усиливается дождь? Задаются люди вопросом. Ответ. До удара капли удерживаются электрическим полем зарядов. Как точно! Вот для чего делают воду пресной, чтобы разнообразные примеси не спроецировали потерю заряда. Понятно, что положительный заряд стремится уйти в землю, что зачастую и случается, но далеко не всегда. Мы достаточно часто видим грозовые разряды в облаках, но молния в землю не бьет. Для этого она должна быть мощной, чтобы не растерять заряд на нейтрализации. И этот ролик прекрасно раскрывает процесс. Снято на скорости 11 тысяч кадров в секунду. Опять мы, конечно, обязательно посмотрим. Сначала короткие молнии расходятся веером из центра тучи, но заряд молнии гасится отрицательными зарядами воды в процессе нейтрализации. Через некоторое время значительная часть воды уже нейтрализована, и ничто не мешает молнии, все из той же середины, прибиться к земле. Жаль, нет мониторинга этой тучи. Полагаю, как только молния пробивает до земли, Зевс двигается и начинает метить молнии уже на соседнем участке, который легко определить по ширине веера. Хорошее объяснение, почему они это делают. При плюсовой температуре вызвать кристаллизацию и конденсацию воды невозможно. И опять нам дается ссылка. Давайте мы перейдем. Физики создали модель, которая позволит управлять дождевыми облаками. Прочитали. Я, конечно, это все читать не буду. Если вам так все интересно, более подробно вы хотите узнать, вы просто перейдите по ссылке, которую я оставлю под видео, и там уже сами прочитаете для себя все подробности и тонкости. Ну, я знаю, что большинство лентяи и хотят просто слушать, чтобы дядя Вова вам рассказывал. А вот целая флотилия Зевсов. Это вообще потрясающая фотография. Я ее видел не раз. Что тут происходит? Просто невероятно. Здесь такая мощность, такие заряды. И это не фотошоп, потому что подобных фотографий много было, и были некоторые и видео. Понятно, что операторам Зевсов скучно. Вот они и развлекаются. То долбанут по уединившейся парочке, то охотятся несколько лет на одного человека, а то устроят целое шоу. И опять переходим по ссылке. К сожалению, запрашиваемая страница не существует. Жаль. Ну ладно. Что автор имеет в виду? Ну вот, давайте представим. Есть один человек. Он находится на суше, на Земле. Общая площадь Земли 510 миллионов квадратных километров. Примерно что-то такое, да? И молния именно бьет его, этого человека. Почему? Что это такое? Случайность? Почему молния бьет именно человека? Хотя она должна искать какие-то металлические конструкции, громоотводы. Был случай, когда одного китайца раза 3 подряд била молния. Вы понимаете? Молния вообще не должна, по идее, бить человека по физическим законам, но она находит именно человека и бьет. Я когда-то смотрел фильм по Discovery, и там показывали, с десяток людей, которых била молния. На самом деле это очень страшно и невероятно больно. И из всех 10 человек все остались живых, слава богу. Одну женщину молния била 3 раза. Одного мужчину пару раз била. Другого мужчину в Соединенных Штатах молния настигла в центре поля. Он какой-то фермер был, ходил, и представляете, огромное поле, несколько там гектаров, и молния точно попадает в этого человека. Да так ему врезало, что он там... И это странно, конечно же. Еще им надо отпугивать самолеты от туч. А то будет как
01.06.2009 над Атлантикой потерпел аварию Боинг. Пилот другого самолета видел яркую вспышку на высоте 10 километров, которая развалилась на две половины и стала падать в океан. Из версии от 18.06 у большинства найденных тел зафиксированы множественные переломы костей. Это признак того, что повреждения лайнер получил в небе. Консультант по авиабезопасности из Вашингтона Джек Кейси сравнил удар о воздух со столкновением с кирпичной стеной, что и объясняет переломы. То есть самолет врезался в этот Зевс, огромный космический корабль. Не знаю, что у них там произошло, но, видно, и такое случается. Наверное, сейчас меня слушают, и многие начинают задумываться. Мы прям какой-то скот. Нет, дорогие друзья, а вы что думали? Вы думали, вы цари природы, вершина эволюции? Но это вам внедрили в голову, чтобы вы так думали. И что великий Бог-то только и думает, как бы вас уберечь. Так что подолбить по самолету молниями, совместить полезное с приятным. Да, это, конечно, неприятно все звучит, но помнится, в детстве я брал такую тростинку и хренячил муравьев. Наверное, пацаны это тоже делали, многие в моем возрасте. Тогда развлечений особо не было. Один раз в неделю мультик Дисней показывал. И мы гуляли, играли, на велосипеде гоняли. И вот еще одно развлечение было — бить муравьев вот этой палкой. Представляя, что мы, типа, стреляем из какого-то оружия. За раз мы там убивали 10-20 муравьев, ловили муравьев, откусывали им попки кислые, наверное, все это знают. Муравьи были в шоке. Что происходит? Они не понимали, что какой-то малолетний долбот просто отделать нехрен их уничтожает. Просто весело ему, понимаете? Я стал взрослым и начал понимать, что так делать нельзя. Любое живое существо к себе требует уважения. Хоть это муравей, хоть это стрекоза или что-то такое, если он, конечно, не вредит тебе. Так вот, я дальше зачитываю текст, как молния может попасть в самолет. Чтобы ответить на этот вопрос, исследователи Национального управления аэрокосмических исследований ОНИРа в 1980-х годах произвели замеры в полете на самолетах, оборудованных различными инструментами. Мы хотели понять, почему этот феномен так часто случается. Удар молнии происходит каждые 1500 часов полета, при том, что пилоты стараются облетать грозу из-за опасностей, связанных с турбулентностью и градом, поясняет Пьер Ларош, заместитель директора Департамента физических измерений ОНИРа. Мы констатировали, что когда в самолет попадает молния, он ее не перехватывает, а сам же вызывает, продолжает Пьер Ларош. Для этого не обязательно, чтобы самолет прошел через грозу. Грозовая туча активно производит электричество и создается электростатическое поле, которое превышает размеры тучи. Когда самолет летит на расстоянии 9 до 18 километров от этой тучи, от 5 до 10 морских миль, его заостренные части, нос, концы крыльев и так далее увеличивают электрическое поле и вызывают разряд. Подобные явления происходят на Земле на остроконечных доминантах, шпиль церкви и вершины горы во время грозы. Самолет, не касающийся Земли, продолжает Пьер Ларош, образует положительный заряд в одном направлении и еще один отрицательный в противоположном. Источником всех 6 десятков молний, наблюдавшихся в ходе замеров, были самолеты. Вот, собственно, и свидетельство. Туча страшно заряжена, иначе она бы уже пролилась дождем и разряжается в самолет. Диполь. В землю не разряжается, заряд одноименный. И вот, когда нам все понятно с молниями, можно наконец посмотреть. А что же пишут специалисты по этому поводу? А пишут они весьма занимательные вещи. Для начала напомню, что аквипотенциальные поверхности параллельны Земле и возрастают на 100 вольт каждый метр. То есть, если объект заряжен так же отрицательно, как и Земля, и находится на высоте 1 километр над ней, то разность потенциалов будет равна 100 тысяч вольт. Чтобы приблизить два отрицательных заряда с расстояния 1 километр, надо преодолеть именно такой потенциал сопротивления. 1 вольт равен 1 джоулю на 1 кулон. То есть надо затратить 100 тысяч джоулей на 1 кулон. С каждым ударом молнии с небес низвергается 20-30 кулон электричества. То есть надо затратить от 2 до 3 миллиона джоулей на 1 километр высоты. Не так уж и много, но откуда они там могут взяться? Задаемся мы вопросом. Вроде источник не придумать, а нет, ловкость рук и никакого мошенничества. Расскажем о молнии подробнее, хотя мы и не понимаем точно, как она действует.
Мы хотим дать качественное описание того, на что это похоже. Но мы не будем входить в детали того, почему происходит то, что, по-видимому, происходит. А опишем обычный случай – тучи с отрицательным дном, висящей над равниной. Хорошее вступление, жизнеутверждающее, а далее предлагается рисунок. Смотрим рисунок, сопровождаемый фразой. Ее потенциал намного более отрицателен, чем земная поверхность под нею. Так что отрицательные электроны будут ускоряться по направлению к Земле. Оба-на! Электроны будут не отталкиваться, а ускоряться. А для удобства понимания, почему Земля помечена плюсиками, раз потенциал меньше, то мы можем считать его положительным. Блестящая логика, позволяющая объяснить все, что угодно. Брал здесь и приводится ссылка. Это знаменитые фейнмановские лекции. Зевсы генерируют и град. В этом случае вода распыляется на большой высоте, где холодно и капли успевают оледенеть и превратиться в град. Большой град, когда напрямую сливают из резервуара с той же большой высоты. Тогда уже большие капли воды замерзают и слипаются в большие комки. На всех фото больших градин хорошо видно, что они состоят из смерзшихся шариков диаметром около 1 сантиметра. Надо полагать, это размер дырок при сливе из Зевса. Крупный ливень, когда как из ведра. Прямой слив, а не распыление, имеет как раз такой размер капель. Градины содержали взмерзшую кору, хвою и сажу. Опять приводится ссылка, то есть град распыляют действительно из трюма. Иногда Зевсы выпускают свои шланги на суше, производя ими большие разрушения, чтобы боялись и не лезли исследовать. Ну и по политическим причинам. И здесь вот мы видим картинку. Перейдем по ссылочке. Градины содержали вмерзшую кору, хвою и сажу. То есть град распыляют действительно из трюма. Смотрим. Давайте перейдем, посмотрим. Град в Чувашии. Погибли птицы и часть урожая. Повреждены автомобили. Смотрим огромные градины. Вот такая, дорогие друзья, информация. Хочу подвести некий итог. Нет, наверное, все-таки оставлю на следующую часть. Мы поговорим об остальных странных природных, в кавычках, явлениях, как управляют хозяева Земли, истинные хозяева, природными явлениями в большом огороженном ледовом карьере. Вот так интересно у меня получилось, да? Площадкой для опытов, развлечения и, наверное, кормления. Разные бывают кормления. Энергетическое, может и физическое. Как всегда, это лишь теория, коих тысячи, не стоит прыгать сейчас с вашего балкона. Мало ли что я говорю, и кто-то пишет. Хочешь следующее видео, с тебя, конечно, палец вверх, пиши, что думаешь. Спасибо вам, дорогие друзья, за просмотр, да, и за донаты. Бывает иногда и такое. К сожалению, YouTube все более устрожает правила. Это я говорю для тех, кто в комментариях иногда пишут, что типа ты там бабло срубаешь, огромные деньги. Нет, совсем нет. Я, например, ноутбук новый никак не куплю. Приходится вкладывать свое баблишко вот в такое вот увлечение. Но главное, чтобы вам нравилось. Кому не нравится, прошу не трындеть, а просто отписаться и забыть этот канал навсегда. Я серьезно. Кстати, я недавно создал новый канал под названием «Вербальная связь», пока его временно забросил, но я теперь разделю такие вот альтернативные какие-то видео. Они будут только на iMazing Channel, а другие видео просто какая-то зачитка, какие-то рассказы на вот канале «Вербальная связь». Так что, дорогие друзья, кто не хочет слушать какие-то альтернативные вот эти безумные теории, а просто меня послушать, какие-то рассказы, более такие, знаете, доступные для обычного понимания, принимания человеком информацию, то подписывайтесь на «Вербальную связь», ссылка внизу. Но хочу отметить, что мнение, конечно, у всех разное, и хорошо, что люди таковое имеют. Не стоит все принимать за чистую монету, но все же задумываться стоит, да, поразмышлять. Воспринимайте как некую фантастику, развлекательную или научную. Этот данный текст, наверное, больше относится к научной фантастике, потому что здесь приводятся кое-какие физические расчеты. Наверное, многие скажут, а что это на Зевсах дают публиковать такой материал, да? То есть разрешают нам небольшим таким особнячком собираться и общаться на каких-то сайтах, форумах. Но прежде всего мы многого не знаем, да? С появлением интернета многое что изменилось в разных абсолютно сферах, начиная от бытовых, кончая глобальными, политическими. То есть
интернет — это что-то такое невероятное. И если этот интернет позволили запустить, значит, кому-то это надо. И наверху, наверное, это одобрили. Почему же нас не раздолбают молниями Зевс, да? Возвращаемся про историю про муравьев, да, когда мы палочками их били. Хотя, если честно, ранняя смертность в альтернативных исследованиях, то есть среди альтернативных исследователей, намного выше, чем у шахтеров и каскадеров. Так вот, следующее видео, надеюсь, не заставит вас долго ждать. Всем удачи и пока. До следующих встреч.